Я горжусь своим отцом. Ведь он для нас с тобой от фашистской нечисти родную землю отстоял. Саха воин из Олонхо, высоко держа свой штандарт, фашистам морду бил и каждый выстрел сбивал, как белку в глаз. И в бубен бил белый шаман, благословляя ботуров в поход. Священный бой в кровавый бой ради жизни на земле. И он сдержал свой обет, обет солдата и воина, сломав хребет фашистской гниде, родную землю отстоял ради жизни на земле. Стихи Федора Хлопкова «Отцу».